Первое. Ремонт начинается с дизайн-проекта. Потом идет подборка системы отопления, то есть радиаторов. Потому что это одна из сложных инженерных систем, которую надо в самом начале произвести в доме, в квартире, в любом жилом помещении. Для начала нам нужна всегда обязательно техническая документация на радиаторы, для того, чтобы сделать правильные выводы. Срок изготовления радиаторов очень длительный, и поэтому их надо заказывать всегда в первую очередь.